исполняющий обязанности начальника карула прапорщик Величко Вячеслав Николаевич. 05 часов 40 минут поступило сообщение на пожарную часть по охране Новокадатского района, в том, что по адресу Каминаровская, 10, квартира 128, горит квартира. Выехали сразу с двумя отделениями. По прибытию к месту было видно открытый очаг из окна 14 этажа. Сразу вызвал дополнительно еще два отделения лестницы 50 метров И пошли в разведку. Взяли снаряжение, пошли в разведку. Было -то принято решение поделиться по два человека, два звена. Два человека пошли выводить людей с верхних этажей. Два человека приступили к тушению пожара. В принципе, температура была очень большая. Ну, когда, когда вскрыли дверь... Оказалось, горит три, две комнаты и кухня одновременно. Большая температура. Начали проливать. Очень тяжело было войти в квартиру из-за большой температуры. Так, в принципе, пострадавших соседи сказали, что якобы они вышли. Пока с ними связи нет, я не знаю на данный момент. Но в квартире никого не обнаружили.